пошла. Кто спит? Я уже здесь. Давай поиграем. Давай. А во что? Эй, толстяк, положи планшет на место. Ну, только быстро положил. Смотри, рекламируют парк автогонок. Рай для кота. Можно мне? Это для людей, а котам в это место ходить запрещено. Ну, хоть капельку можно? Хорошо, только ничего там без меня не трогай. Порядок, можно брать. Нет. Привет. Пойдешь с нами? Ух ты! Отличное место. Бери, не хочу. Ну так и бери. Чего ждешь? Оки-доки. Вот это да. Вот это я понимаю. Меня зовут Рыжик, а меня Телик. Что вы тут делаете? Просто гуляем. А что? Что вам нужно от нас? Предлагаю устроить соревнование. То есть теперь ты хочешь тягаться с нами? Посмотрим, умеете ли вы это. Участники, на старт, внимание, марш! Ну что, было весело, но это было только начало. Завтра им наваляем настоящую гонку. Они нас не забудут. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor. Shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises early in the morning. Ну, друг мой, за дело.
орешек. Все должны быть в строю. А ну, шагом марш. Не отставать друг от друга. Нет, ну что за беготня на стройке? Хорошо. Отлично. Детали закончились. Дом есть. Так, держать. Команда в сборе. Так точно. Мы готовы. Цесси. Видишь, что ты наделал? Готовься к битве. Огонь. Только два кота. Скорее, везите их! Нам пора домой. Нет, вы никуда не пойдете, пока не отдохнете. Простите нас, пожалуйста. Вот мы и дома. Долго же мы шли. Осталось совсем, и скоро зима закружит. На 10 минут бы, ну хотя бы на 7, у прошлого нас одолжить. Конечно, все это глупости, но земля как волчок вертится.
А вдруг они как в каком-то старом кино когда-то еще встретятся в городе дождь, а также по области. В городе дождь, холодный циклон встречай. Ты не придешь, я знаю, меня спасти. Ты не придешь, однажды сказав прощай. Осталось уже, становится все холодней. И мы со временем осторожней на вираже, и ждать перемен все трудней. Но свежий ветер все еще бьется в окно, и солнце с небес светится. А вдруг они, как в каком-то старом кино, когда-то еще встретятся в городе дождь, а также по области. В городе дождь, холодный циклон встречай. Ты не придешь, я знаю, меня спасти. Ты не придешь, однажды сказать.